Маяковский откроется весной. Стройка идет полным ходом. Отделка сейчас, коммуникации, залили бассейн. То есть работа идет очень максимально быстро, поэтому приходите сейчас в отдел продаж, он работает. Красивый отдел продаж, красивые девчонки. Вот здесь здание Соты, Цурюпа 30, отдельный офис. Приходите, вам все расскажут, покажут, как это будет, расскажут, где какие зоны, покажут, как будут выглядеть залы, как будут выглядеть кафе. Совершенно обалденное кафе, фантастически красивое. Поэтому спешите сейчас, бегите покупать карту в Маяковский фитнес. Ура!